связи Арчи, и сегодня вас ждет сытный картофельный выпуск. Дегустируем кухню Беларуси. Погнали! Ну, конечно, первым делом начнем с драников. Еще горяченькие. Да, топчик просто, но очень вкусно. Дальше у нас блюдо с интересным названием «Картофельная бабка». Ну что за аромат? Это картофельная запеканка с мяском и лучком. Шикарно, очень сытно, вкусно и так по-домашнему. Попробуем белорусские колдуны. На вид как драники или котлеты, но название многообещающее. Очень сочно, внутри такое нежное мясо. Я думаю, это очень калорийно, но оторваться невозможно. Ну и заполируем все сладеньким. Люблю сладенькое. Мягкий, нежный, как облачко. Очень приятно. Если хочешь научиться создавать такие же вкусные видео, как этот зефир, заглядывай к нам в нейрокузню. Ссылка